Твоих благопределов, но со твоим молитву молодцу, да
твой, и спаси души моя во благо, и человека любви. Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, кажи мы оставляем должников нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, и не пресно и вовеки. Аминь.
свет. Господи, усне мое, отверзши уста моя, возвестят хвалу Твою. Господи, усне мое, отверзши уста моя, возвестят хвалу Твою. Господи, чтося умножишь остужающими, мнозе восстают на мя, мнозе благоле души моей, не спасением Бози Его. Ты же, Господи, заступник мой си, слава моя и возносяй главу мою, гласом моим ко Господу возвах и услышами от горы святые своя, ас уснув и спах восстах, яко Господь заступит мя, не убоюся от тем людей окрест нападающих на мя. Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой, яко Ты поразилась и вся враждующими в суе, зубы грешников сокрушилась и, Господне, спасение на людях Твои, благословение Твое, ас уснув и спах восстах, яко Господь заступит мя. Господи, да не яростью Твоей обличишь мне, ниже гневом Твоим накажешь мне, яко стрелы Твоя унзоша во мне и утвердилась на мне руку Твою. Не с исцеления плоти моей от лица гнева Твоего, не с мира в костях моих от лица грех моих, яко беззаконие мое превзыдоша главу мою, яко бремя тяжкое тяготеше на мне, восмердеше и согниша раны мои от лица безумия моего, пострадав и слякохся до конца, весь день сетуя хождав, яко лягвия моя наполнишеся поруганий и не с исцеления плоти моей, озлоблен бых и смирихся до зла, рыках от воздыхания сердца моего, Господи, пред Тобою все желания мои, и воздыхание мое Тебе не утаися. Сердце мое смятеся, остави мя сила моя, и свет очи моей тойней со мною. Друзи мои и искренни мои, прямо мне приближишься и сташа, и ближний мой далече меня сташа, и нуждахуся ищущий душу мою, и ищущий злая мне глаголаху суетна, и льстивный весь день поучахуся. Аже яко глух не слышах, яко нем не отверзая уст своих, и бых, яко человек не слыша и не мы во всех своих обличения, яко на тебя, Господи, уповав, ты услышишь, и Господи, Боже мой, яко рекда никогда порадуют меся врази мои, и внегда подвижатися нога моя на мявели речи ваша, яко ас на раны готов, и болезнь моя предо мной есть выну, яко беззаконие мое ас возвещу и потекуся в гресе моим, врази же мы живут и укрепишися паче мне, и умножишься ненавидящими без правды, воздающими злая возблагая болгахами за не гонят благостыню. Не остави меня, Господи Боже мой, не отступи от меня, вонми помощь мою, Господи, спасение моего. Не остави меня, Господи Боже мой, не отступи от меня, вонми помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, к Тебе утреннюю, вожеда Тебе душа моя, коль множится у Тебя плоть моя в земле пустые, непроходние, безводние, так и во святем явихся Тебе, видите силу Твою, славу Твою, яко лучше милость Твоя паче живот усне мое похвалите Тя, так облагословлю Тя животе моим, о имени Твоим воздержу руцы мои, яко тукой масти да исполнится душа моя, и уснам радости восхвалит Тя уста моя, аще поминав Тя на постели моей на утренних поучахся к Тя, яко былось и помощник мой в крови крылу Твоей возрадуйся, прильпе душа моя по Тебе, мне же приодесница Твоя, Ти же в суе скаша душу мою, внидут преисподня земли, предадятся в руки оружия, части лиса вам будут, царь же возвеселится, о Бозе похвалится, вся клянися им, яко заградишься уста глаголющих неправедно, на утренних поучахся в Тя, яко былось и помощник мой, в крови крылу Твою возрадуйся, прильпе душа моя по Тебе, мне же приодесница Твоя, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присная во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присная во веки веков. Аминь. Благословите Господа вся сила Его, слуги Его, творящие волю Его, благословите Господа вся дела Его, на всяком месте владычестве Его, благослови душе моя Господа, на всяком месте владычестве Его, благослови душе моя Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей, услыши меня в правде Твоей и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый, яко погнав раб душу мою, смирил из землю живот мой, посадил меня из темных, яко мертвое века, и уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое,
помянув дни древние, поучись обо всех делях Твоих, в творениях руку Твою поучався, возде к Тебе руцы мои, душа моя, ко земля безводная Тебе, скоро услышимя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоего от меня и уподоблюся нисходящим рову, слышан усотвори меня за утро милость Твоя, ко на Тя упова. Скажи мне, Господи, путь вон же пойду, я по Тебе взяв душу мою, изми меня от враг мой, Господи, к Тебе прибегу, научи меня творить волю Твою, яко Ты си Бог мой, Дух Твой благий наставит меня на землю праву, имени Твоего ради, Господи, живиши меня, правдою Твоею изведеши от печали душу мою, и милостью Твою потребиши враги моя, и погубиши вся стужающая души моей, яко аз раб Твой есть, услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим, услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим, Дух Твой благий наставит меня на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присная во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Радуйся, славянная, человеком избавления, всякие ночи. Радуйся.
Радуйся, я по пристанище душа готова.
помощь нам беспомощным, защити и избави нас от дождевного влияния, Боже, сотворимся достойный грех ради наших, и да будут поляния в невредимо осир, и да не потопит нас буря водная, Тебе во грешнину мы заступницу непостыдную, на Тебя упование наше возлагаем, и прославляющий силу молитв Твоим, прошимся от Тебя спаса мира за веру. Аллилуйя! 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 Слышащие и видящие Твоя сострадание, владычица к бедствующим и гибнущим людям, мы грешные прибегаем к Тебе и молимся, о, Пресвятая Дева, услыши нас грешных, и водни их до солнца и суши землю, да суша снесной будет, и позепельня земная начнут увидать, тогда владычица, росу благодати Твоя не спасли, на требующие и прощающие милости, возвесели все земли нищих ради людей Твоих, владельницы скотов и иных всех, вижу, чаю, дать им пищу во благо время, я святые форы Твоя, спарительные сияние милосердия Твое, вопиющим Тебе добывая. Радость Твоя, единица, не усыпающая, ко Христу Богу молилась, за ветло преклоняющая. Радуйся, кару Божию, за беззаконие наше, во наших отклоняющая. Радуйся, Матерь, не покровом Твоим, на всякий нечестность нас охраняющая. Радуйся, поля и небо наше, от запаления солнечного и зноя спасающая. Радуйся, земли раздирая, услыши ты мне согласно наших моментных скорбей и обстояния. Радуйся, жилище наше, от огня спасающая. Радуйся, державная, скоро помощница наша в дни тяжких испытаний. Радуйся, отцы, безгрустное изобретение. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Покажи нам недостойным росту благодати Твоей, Твоя крики на сердце Твоей. Благотечная звезда, икона Твоя, Бога Мати, людям просящим хлеба насущного и мерцаемо сияет, покровом во Твоей милости соблюдающий поля и нивы наша, и подносите их устрояющие, подвязая верные вопите Христу Богу. Аллилуйя! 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 Видит Тебя, Сын Твой, при кресте стоящую с возлюбленным учеником, глаголит Тебе, жену се, Сын Твой, и ученику се, Мать Твоя, сыновляя Тебе все, вся верующие в Него, мы же чадо Твоя сущие на Твой покров надеющийся, и Тебе это Матери Божией, дорогого Тебе заедем. Радуйся, судьи, праведного умоления, радуйся, грехов наше прощение, радуйся, надежда наша известная, радуйся, упование наше непостыдное, радуйся, скорби наших разрешение, радуйся, печали наших удаление, радуйся, пламени страсти изменяющая, радуйся, земля, добрый селение, радуйся, благодатная, Господь, с тобою, покажи нам недостойный росту благодати Твоей, и отними от сердце Твое.
проповедует Церковь Христова чудеса Твоего Вородительницы, послушай Богу Руса и Бога Похвально имя Твое, и мы ждали и страны, и держи на совершаться таковое действие силы Бога, во избавление, спасение, просвещение, исцеление людей Христа именитых, наипаче же через иконы Твои, святые, выплывающие чудотворите, изливающие от них струи, милости и щедро ответствующему и требующему помощи человечеству. Все городе славословящие Тебя, Сыну Твоему и Богу нашему во веке. Аллилуйя! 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 Воссияло еси от истинного солнца заря Дева Бога Троколицы, просвещающий души всех томимых гладом душевным, речи Господь, не в хлебе едином жить будет человек, но о всяком глаголе, исходящем из уст Божиих, но помрачившиеся очи наша, и окаменевшие сердца наша, и невидим очима своими, и не разумеем сердцем судеб Божиих, томимые душевным гладом к тебе прибегаем, причистая Деву, и просим словом жизни утолите глад душевный нас, вопиющих тебе таковая. Радуйся, то Божество душевного нас возвязающая, радуйся, питающая нас словом жизни, радуйся, пробеза пресветлая, мир жизни носившая. Радуйся, пищу маты приемнице, радуйся, земле благая, глаз божественный израстившая, радуйся, небо растящее, многоплодие щедро, радуйся, камень напоивший, жаждущая жизни, радуйся, милость сугубо нам подающая, радуйся, благодатная Господь собою, отдавшим нам недостойным родству благодать Твои, яви милосердие Твое. Жажде спасения ярко всего сладкое показался еси владычица, от него же питающаяся иму и пищу вечную и нетленную. Мы же земли сущи, молим тебя, пречисто Дева, покажи силу твою на жатве дни и полей наших, и когда прид время их, и всяк злак ты забилых на утешение нас, поющий Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дивно прославился, прославилась еси Богоматерь в защищении людей православных, восстающий на Бога не познает, коль сильна есть молитва Божией Матери. Мы же о Твоем всемощном заступлении, помощи и благословении, добре ведущие сицы к Тебе с умилением зовем. Радуйся чистым руками и сердцем земледельцем, благословенными плодами мечающая. Радуйся бедствующим среди напастей, трудом внезапные сломожения. Радуйся безматерной сироты, зримая воспитательнице. Радуйся помощнице всем беспомощным. Радуйся хранителем целов и сирот. Радуйся, подающая силу пищу и отраду болящим и ослабленным. Радуйся, одежда на виде знамения. Радуйся, многих согрешений прощения. Радуйся, благодатная Господь с тобою. Подающий нам недостойный
Господи, росу благодати Твою, и яви милосердие Твое. Спасителя мира, сердце и ныне, яко солнце светозарное, восходящее над созревающей нивой, предшествие приходу к Господину с жателями, тому и мы со страхом вопием. Аллилуйя! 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 Боже, и в скорбях наших, и святи, иконе Твоей Спасительнице, усердно потекаем, чающе получить от Тебе утешение благодатное и вспоможение во оскудении и нищете нашей взываем Тебе. Радуйся, милости прения, сокровище, радуйся, пищи и утешение к Тебе прибегай. Посылаешь благословение земледельцам и даешь людям всякое довольство, тем же выбием Сыну Твоему. Аллилуйя! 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 Ведь немногрещенные не могут воспеть чудес Твоих, Богоматерь Владычице, я ко всем концам земли простираешь руку помощи, не спосылаешь верным земли по доносе, благорастворение воздухов и всякой изобилие плодов и благ земных. Мы же восхищение Своим исповедующее, Твое великое заступление о нас грешных, непрестанную помощь в нуждах наших потемки. Радуйся, Господи, Господи, ради моя, как ангел и ангел. Радуйся, величая моя, Сын небесных сил. Радуйся, честнейшая земли. Радуйся, славнейшая, без сравнения, Серафим. Радуйся, владычица неба и земли. Радуйся, родительница вечного царя. Радуйся, верная раба Господня. Радуйся, умножаемая на небеси и на земли. Радуйся, благодатная Господь с тобою. Подожди нам недостойную росу благодати Твоей, и яви милосердие Твое. Спросил Сына Твоего и Бога нашего, милости нам грешным поющим. Аллилуйя! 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 Стеной си похваляющим чудеса Твоя, Богородица Дева, и всем сверху притекающим и поклоняющимся Тебе, и иконе Твоей, Спасительница хлебов именуемой, и воволющим. Радуйся, неистощимый, источник милости и щедро. Радуйся, любви божественное проявление. Радуйся, чудесный славный совершенный.
все тихое и доброе пристанище. Радуйся, благодатная, Господь, с тобою, подавши нам недостойным носом благодати Твоя и яви милосердие Твое. Имя наше непрезы, Пресвятая Деву, и сокровище любви Твоя не затвори от нас. Щедрую руку Твоя помощи простри нам, да прославляющий милостью чудеса Твоя, поем триединому Богу. Аллилуйя! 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 Светлыми лучами чудес Твоих просвещаешь и весь мир христианский, и заступаешь, и люди православные, искупленные кровью Сына Твоего, тем же припадающий ко святому образу Твоему, на нем же зрим Тебя, Богоматерь, на воздусе над полями, нивами нашими, благословляющие собранные снопы хлеба, молимся, всемилостивая Владычице, род человеческий, осужденный в поте лица своего снести хлеб, в болезнях родите, в печалях питайте чада своя, милостивно пощади и заступи, даруй нам здравие и благомощие, да питаемый Тобою от силы в силу возрастать и будем, и все исполнимся радости и утешения, а чередодательные десницы любви Твоя, зовущей Тебе. Радуйся, Младенце Твоей Капитательнице, радуйся, узнай детей, хвалу Бога и совершающая. Радуйся, рассуди подкожное злой трудов сущим. Радуйся, подавающее требующим благостроение. Радуйся, благополняющее просящим изобилие. Радуйся, многое просвещение предваряющая. Утешение, радуйся, скорбящий крещение, радуйся, благодатная Господь с тобою, подашь нам недостойный росту благодати Твоя, и я не милосердие Твое. Не или на камне, но на земле добре, сотвори восход и, да произрастит земля плод старицею, и мы все в радости сердца, благодарными усты вопием Богу. Аллилуйя! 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 Поющая чудеса Твоя, милости, Владычица Богородице, хвалим Тебя все, яко воистину и си наша помощница, заступница, питательница и домостроительница, житие наше по спасению устрашающее, тем же вопием Ты. Радуйся, Господи, бедная нам подавающая, радуйся, врача, не гибнущая, алчущим рабы. Радуйся, бедствие нищих, парень, уреж, радующим жизни. Радуйся, яко напичный, просветающий. Радуйся, верных, спасительное прибежище. Радуйся, покрови мирушек облака. Радуйся, ненадежных надеяние, радуйся, отчаянных спасение, радуйся, благодатная Господь с тобою, поглощи нам недостойным росу благодати Твоей, и милосердие Твое. Святейшее Слово, нынешнее наше приемшее приношение
избавим ли тебе прибегающие от всякие нужды, глада душевного и телесного, смертоносных болезней и всякого зла, и вечной измемухи, да свитки ангельскими непрестанно поем Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Святейшее Слово, нынешнее наше приемшее приношение, избави люди к Тебе, прибегающие от всякие нужды блага душевного и телесного, смертоносных болезней всякого зла, вечные измемухи, да святи ангельскими непрестанно поем Богу. Аллилуйя! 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 Радуйся, сирый заступнице,
Излечи нас от всякие нужды. Благодать ценное приносим пение. Ты же милостивая Госпожа Богородице. Прими наше усердное моление. Сохрани нас от злата и палубы. Дары тебе наши плодоносие. Пирательнице и спалительнице невинных ваших. Да радующимся сердца заветы. Радуйся, благодатная Господь со мною. Подожди нам и достойный росту благодати Твоя. Не яви милосердие Твое. Thank you.
Сего яко бысь глас толования Твоего во уши моею, взыграйся молодец с радостями очей моим, и блаженно веровавши, яко будет совершение глаголом и от Господа, и речем я, величи душа моя Господа, и вот радуйся дух мой о Боге спаси моем, яко презрено смирение рабы свои я, Себо отныне ублажат меня всероди, яко сотри мне величий сильный, и святый имя Его, прибыжи морям, с ней яко 3 месяца, и возвратися в дом свой. Изображение было заимствовано от иконы всех святых, находящейся в Волховском женском монастыре, а поле со снопами внизу написано по замыслу старца Амбросия. Назвав икону «Спарительница хлебов», он хотел показать, что Божья Матерь помогает людям не только в снискании душевного спасения, но и в земных трудах. Старец очень любил эту икону и заповедовал молиться перед ней своим духовным чадом, насельницам основанной им женской общины в деревне Шамардина, где он провел последний год своей жизни. Для пения акафиста перед иконой старец написал особый припев к общему Богородичному акафисту. «Радуйся, благодатная, Господь с тобою, подашь ты нам, недостойный, просто благодати Твоей, и яви милосердие Твое». «Батюшка», — спрашивал старца его духовник, — «Вот вы умираете, на кого обитель свою оставляете?» Преподобный ответил с присущим ему упованием: «Обитель оставляю Царице Небесной». Преподобный Амбросий положил совершать празднование иконе Спарительницы Хлебов 15 октября. Спустя некоторое время, именно в этот день, тело старца было предано земле. И словно уже из могилы, с совпадением этого дня похорон, с днем установленного им празднования, он указывал детям своим, на кого он их оставил. Первую милость, излившуюся от иконы Спарительница Хлебов, стал прекрасный урожай на шамардинских полях, в калужских пределах, когда голодный для всей России 1891 год. Затем, хотя рожь была тогда очень дорога, преподобный Амбросий при скудных средствах обители успел ее запасти столько, что во весь этот и даже следующий год не было недостатка хлеба для многочисленных насельниц обители, детского приюта и гостей. Когда на полях во время засухи служили акафист Божьей Матери с припевом, составленным преподобным Амбросием, вскоре шел дождь. Мы и ныне молимся предблагословенным образом и верим, что молитвы наши не остаются неуслышанными. Нищая и немущая пропитай, старость поддержи, младенца воспитай, всех вразуми, при искренне взывайте ко Господу. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, сохрани, Пречистая Мать и люди Твоя. Пресвятая Богородица, спаси нас. Моисей, твою песню пришила на душе, помощник и покровитель мы всего спасения, всего Бога прославлю Его. Пресвятая Богородица, спаси нас, Твоя, Деву, возвеличим верни, як облак, сущий божественный, новому Израилю, одождившему Верху, от нея же едущих сил, кому не умираю. Мысли
Пресвятая Богородица, спаси нас, ангельского хлеба прежде, муж Израиль, не возблагодари питавшего, мы же возвеличим Деву, росшую нам Еммануила, плоть верным, с ней давшего, ею же обожихомся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и не же хочет побеждает естества, чин, Сын Твой, Деву, Владычице, пять миг. Хлебы насыщает народы и плоть свою таинственно хлеботворит, и верные питает божественно. Yes.
слышим.